Ой, нет свободных койко мест. Вот така у нас так жалобы. Майже 30 вбитих за одну добу в ззаді поля Детріс знову блокує приміщення, стоює зараз свої права і свободи жити спокійно в цьому місті. Тому що зараз ми сповідаємо за те, що вчинить на території Одеси і області ведуть, що втрачати. Це нам немає, що втрачати, окрім піденів, а їм є що. Поэтому я прошу вас, сегодня 18.00, я разумею... Что... Сходит сейчас в Киеве, это гражданская война. И сегодня мы знаем, что будут происходить такие же события, как и в Киеве, как и в Киеве, кто. Из-за этого сейчас... Пожалуйста, я хочу, Господин Скорик ответил. Речь я хотела обратиться к господину Скорик. Проплаченный. И с вами и с ними вопросы. Никто никуда, я значит, предупреждаю. Какую организацию представляете? Вы можете какие ваши намерения? Самые наилучшие. Да, а зачем бита? Или по-другому лучше намерения? Нас не обижали. Нас не обижали? Конечно. А то есть так против кого это? Он не против народа. А что такое народ в вашем понимании? Это личность. А. То есть вы пришли защищать личность? Абсолютно верно. А свой город. Давайте, значит, определимся. Я не знаю, кого вы поддерживаете, какие вы политические силы представляете. Поэтому, значит, я, ну, во-первых, хочу предупредить. Все соблюдаем общественный порядок. Договорились? Да. Договорились за ненарушение общественного порядка в общественном месте. Если вы хотите как, представлять какие-то группировки, либо группы людей, либо политические течения, пожалуйста, объяснитесь. Давайте переговорим, чтобы мы могли знать, как организовать охрану общественного порядка. Уходите от меня, потому что вы деретый, И вы пьяный.

Yeah. Я сказал, мы пошли в администрацию прямо на сцене, заботимся люди людях, о наследниках, ребята, ну, давайте с ним попробуем.